Сьогодні наша колега, кореспондент Надія е Каптілова, е вона спіймала українського боксера-чемпіона Олександра Усика. Ви розумієте, що таке просто так не спіймаєш, <світ> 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 як кажуть. А вона його спіймала. І саме зараз вона з ним буде спілкуватися. Ось нам підказують наживо. Тому так, жарти в сторону, Надія е Олександр, вам слово. На данный момент у меня моя цель, которую я еще не достиг, это объединение поясов в крузер -вейте. А так как слава богу на это появилась возможность объединить пояса и еще и кубок Мухаммедали то я думаю, что после, после, всех, после всего, что когда пройдет этот турнир, тогда к этому можно будет возвращаться, и я скажу более подробнее об этом. Мне Виталий Кличко сказал, что вы держите в полу 100 раз. Сколько вы можете действовать, чемпион света, держаться в полу? Слушайте, я даже... это. Да я думаю, что он больше дожмется, он чуть-чуть э, занизил свои возможности. 100, да ну 100 для, для действующего спортсмена, это... Ну, вы, я, вы знаете, что я, будучи еще учеником среднеобразовательной школы, где-то в 11 классе я учился, я отжался 362 раза или 363 раза. Нет, 263, не 360, 263. Да, но это я учился ну, в школе тогда. Сейчас я думаю, что физически это чуть-чуть посильнее. Я думаю, что 200-300 можно вообще отжаться. В каком раунде выиграете? Вы знаете, я, к сожалению, или, наверное, к счастью, слава богу, не обладаю экстрасенсорикой. И не могу вам об этом сказать. Я настраиваюсь на все 12, потому что ну, мне кажется, это такое ребячество говорить, какой раунд и еще что-то. Так что у меня настрой идет на все 12, на сложную работу, а там уже, знаете, как получится. Угу. И последнее вопрос, не могу вас не спросить, вот сегодня буквально щойно Верховная Рада приняла закон про реинтеграцию Донбасса, ну, как вы про ну, это, Знаете, вот вы мне сейчас это слово сказали, а я даже не знаю, что это означает. Ну, пускай принимают, наверное, я же не политик, я не могу в этом участвовать. Мне кажется, тут, ну, я вообще слаб в этом. То есть и говорить об этом не буду. Мне хочется, знаете, что, чтобы люди, просыпаясь утром, радовались. Молились и радовались, шли на работу, радовались. Они вставали утром и говорили, как же все плохо, как же все надоело, какие же все таки вот негодяи, да? А мне не хочется этого, мне хочется, чтобы они радовались, улыбались, выходили на улицу, были довольными. Если их кто-то толкнет, они говорили, все хорошо, ничего страшного. Они говорили, слышишь, бэк, куда прешь? Мне хочется радости, мне хочется счастья, любви. Вот чего хочется. Чтобы каждому, не только мне. А знаете, почему, э, в чем э, секрет? Любить надо. Любить надо окружающих так, как э, любим себя. А у вас есть секрет в боях? Секрет в боях? Да. Это останется секретом. Дякуем вам, это хорошо, вам. Тримаем за вас кулачки. Дякую.